It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh! Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. И доброго времени суток всем, дорогие друзья. Я рад приветствовать вас на канале Us GamePod. Сегодня мы начинаем прохождение Hogwarts Legacy. Первая серия. К сожалению, озвучки на русском языке у этой игры нет, поэтому придется довольствоваться субтитрами. По крайней мере, на данный момент какая-то темная фигура трансгрессировала. Создание персонажа я пропустил, потому что это не самый интересный этот. Создал я себе классического... Ну, в моем понимании, персонажа, которого можно создать в этой игре. Вот. И, кстати говоря, если вы хотите, чтобы я сделал отдельную озвучку для субтитров этой игры, чтобы она была в следующих сериях, то это можно сделать. Это возможно, это займет больше времени, но если это так, то напишите об этом в комментариях. Также не забудьте поставить лайк этому видео. И погнали. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? Мой студент. A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. На пятый курс зачислили, ого. Вот это необычно. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magic. Ну, конечно, 4 года заранее учиться. If I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Вот почему ты с ним заранее знаком. You couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. А мужику-то обидно, слушай. Have you seen this? Ну-ка, что там? Опа. Восстание гоблинов. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry. Это что? Это дракон там был? A significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Его жена? How? She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl. But with no correspondence, I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrok. Его преследовал Ранрок. Интересно, зачем? Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? Свечение. I don't see a glow. Что за свечение? Nor do I. О чем ты, пацан? Ну-ка. О, блин, реально светится. Опа. Ух, капец. Дракон захавал мужика и половину кареты. Чего, блядь?
Это еще бронированный дракон. На нем какие-то красная броня какая-то на нем. Опа. А вот и этот лорд этот, из Гарри Поттера. Увидел смерть и увидел этот... Этих лошадей смерти, я забыл. Фестралов, да, вот. Начинаешь видеть фестралов после того, как кого-то... Смерть кого-то видишь. А, блин, и как нам теперь спастись? Дракоша-то по-любому за нами полетит. Давай, мужик, думай. Ой, черт. Он по второму кругу пришел. Ой. Вот это было мощно. Вот это было круто. Правда, куда нас это перенесло, мне интересно. Ох. Белка, нюхающий скелет. Ладно. Опа. Рябиновый отвар. Окей, давай похилимся. Неплохо. На, бедолага. Захавал его дракон. Да это необычный дракон по-любому. Профессор? Сэр, где мы? Да уж. Я не уверен. Но эта ключ, которую ты открыл, явно портки. Портал. И item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Ну, зачем нас приводить в эту пещеру? I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. Ну, постараюсь держаться рядом, ладно. Why? Ладно, погнали. Блин, начало игры, а у нас уже, блин, драконы, летающие кареты. Ну, летающие кареты — это нормально. Порталы, какое-то сияние, какие-то ключи мистические. Ой, блин, еще. Да уж. Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to be. Да, бедолага. Прикольный был толстяк. And wouldn't mind indulging me. I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Ну давай, давай, погнали. Mind your step. Нас, да, не парься. Where do you suppose все будет нормально. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long древняя магия. Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Ладно, наверное, мне стоит пока хотя бы зачитывать субтитры, чтобы вы могли следить за диалогами. Ага, он был создан древней магией. Он не знает, где Мириам раздобыла портал, но... Она точно связана с предметом ее поисков. А, вон там и мостик, погнали. Зачем ваша супруга искала следы для древней магии? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the world. Считала, что магия не могла такая могущественная просто исчезнуть. И хотела узнать, почему. Ага, но не важно, какая магия, важно, кто ее, использует. Какие-то чары защищающие. Let's see some of that one work you were practicing. Давай. Focus on the center. Окей, что нужно делать? Ага. Опа. Это базовое заклинание. Это просто, чтобы типа урон наносить. Ага, используйте камеру для выбора текущей цели. Некоторые игроки предпочитают выбирать цели, перемещать своего персонажа, используя один и тот же джойстик. Для этого
В настройках необходимо отключить функцию прицеливания с помощью камеры. Понял. Спасибо. Погнали. Опа. Горка. А, держись, старик. Вроде не такой еще старый. Thank you, sir. Спасибо, сэр. Мы стараемся. Ломаем все базы по пути, ибо делать все равно нечего. Ну-ка. Как до туда добраться? Ага, вот путь. Путь наверх, да. Ну-ка. Блин, а ты дедуля. Неплохо сложен для своего возраста. Капец. А слушай, а моста-то нет, как нам до него добраться? До этих руин. Блин, еще и ветер такой. Море, капец. Блин, какая же красивая игра. Угу. Серьезно, одним заклинанием репара можно восстановить просто до камешков разломанный мост? Мощно, мощно. Блин, удобно. В реальной жизни бы заклинание репара пригодилось бы. Разбился телефон — репара. Разбился ноутбук — репара. Там порвалась какая-нибудь книжка или одежда — репара. Вообще по кайфу. Давай посмотрим. Let's have a look around for anything that seems out of place. Ну давай осмотримся. Опа, статуя какого-то мужика с шаром в руках. На миникарте вы показаны фиолетовой стрелочкой. К вам и ваше ближайшее окружение. Желтый значок — это ваша текущая цель. Нажмите, удерживайте вверх, чтобы посмотреть информацию о целях задания. Понял? Так, это какой-то этот... как это? Блин, я забыл, как этот урок назывался в Хогварте. Короче говоря, будущее видеть при помощи этих шариков. Да, ну очень давно, видимо, был. Развалины одни. А, провидение, или как это называется? Ну, провидец, короче говоря. Это что такое? О, на звезды смотрел. Какие-то карты у него на столе. Профессор, it's a mural of some kind. Возможно, владелец своего места был ясновидцем. Вот, ясновидец, а не провидец. Точно. Что еще тут есть? Ладно, здесь вроде ничего, давай пойдем дальше. Тут есть проход дальше? А, да, вот. Ну-ка. Ну-ка, что тут у нас? Какая-то стена с дыркой внутри. Дырка почему-то светится. А, так слушай, это же знак, который был на том же чехле. Опа. Дверь, что ли? Это портал тоже какой-то, который ведет нас непонятно куда. Дедок, ты идешь? Капец, а что это за место? За порталом. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? А, ты опять не видишь? Ой, блядь. There's that glow again, like the glow on the portal. Да, на футляре с порталом. Ну давай. Что нам делать? Давай посмотрим. Руку туда просунуть. What in Merlin's name? И что произошло? Godric's heart. А, слушай, мы коснулись стенки и телепортнулись? Слушай, на Гринготс похоже. Это гоблин там сидит? Да, слушай, реально на Гринготс похоже. Тут какой-то старый этот. Неотесанное отделение Гринготса какое-то. А, и этот сидит, дрыхнет. Ты шо, спишь на работе? Hello? Гоблин, просыпайся. Да погромче давай.
Да ёперный театр, давай погромче. А, о, нормально. Проснулся, дедуля. Чего не может быть? На, давно и людей не видел. Ну-ка, ну-ка. Чего у него там происходит? Да, реально Гринготс. Да-да-да, подыгрывай, подыгрывай. Да-да, правильно, правильно. The key. The wife's portkey. Не тупи, дедуля, не тупи. Погнали. This way, then. Stay close. Да, понимаю. Буду держаться рядом. Блин, что-то это на основной ход. Основной вход Гринготса не похож. Да, я не думаю, что вход в Гринготс бывает через порталы. Любопытно. А, очень смешно. Не высовывайте руки из-за карет, если не хотите их лишиться. Это какой-то гоблинский юмор. Блин, быстро едет, слушай. Капец. Сотни, сотни этих сейфов. Ага. Мы прямо над основным входом. Крайне мало частных входов. Подобные услуги могут позволить себе лишь самые состоятельные или самые влиятельные клиенты. Ну или оба. Блин, капец продуманно. А в смысле? Вода? А, снимает любые чары, дополнительная мера охраны. А, слышал. Гибель воров, оказывается, называется водопад. Четыре столетия назад сейф был открыт. Офигеть. Да. Опа, а это что за гоблин? Мне кажется, или у него бандана такого же цвета, как у этого? А, слушай, это не бандана, это какая-то железка. Такого же красного цвета, как у дракона. Еще глаза красные. Ха. Любопытно. Блин, такое чувство, что он пошел кому-то этот докладывать об этом. Да, повязка на руке охранника светилась как ошейник дракона, да. Не-не-не, не обращай внимания. Охранник старейшей части банка, понятно. Ох, ни хрена себе. Отдельный вход для отдельного, типа для этого сейфа. Ну что ж, погнали. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one. Ну а ни разу не открывали 12-й сейф за все это время. Офигеть. Интересно, что в нем спрятано. Блин, крутой механизм открытия. А может, ты ключ вытащишь и нам отдашь? А ты почему не заходишь? Что за фигня? Почему ты не заходишь? Хм. Подозрительно, подозрительно. Он на злого гоблина не похож, но... Что-то это подозрительно выглядит. Мне кажется, он сейчас за нами дверь закроет.
Впустить владельца ключа, после чего закрыть дверь. Да, реально, он закроет за нами дверь. Крыса. Что за подстава? Блин, хотя бы ключ бы вернул. Да уж. Здесь наверняка должно быть что-то. Пожалуй, заклинание Ревелио поможет. Проявляющие чары. Самое время вам их освоить. Давайте поглядим, что от нас скрыто. Берите палочку и сосредоточьтесь. Зафиксируйте свою палочку при помощи левого стика и направляйте ее по контуру символа, который... Чтобы выучить заклинание, чтобы ускорить движение вашей палочки по контуру символа, нажмите соответствующие кнопки при появлении подсказки. Понял? Погнали. Нормально. Не так уж и сложно. Так, левая кнопка. Какая-то дверь. Move a bit closer and try again. Ну-ка. А тут что? Есть тут что-нибудь? Нет, вроде ничего, какие-то чаши, еще что-то. Ну-ка, Ревелио. Ну вот и дверь. Нифига себе. Ну, тот же символ. Ну, знаю, светит так же, как футляр с порталом, да. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret. Раскроем тайны этого секрета. Ну что ж, погнали. Давай посмотрим, что там. Опа. Еще портал. Lumos. Блин, опять переместились. This is no ordinary vault. Ага. I suspect we will need to earn. Придется потрудиться, чтобы выбраться отсюда. Do you think this is some sort of test? Похоже на какое-то испытание, да. Для чего она задумана, он не знает. Держитесь рядом. Если что-то произойдет не так, то трансгрессировать отсюда не получится. Как-никак, это Гринготс. Блин, интересный тут порталы. Касаешься, и тебя переносит. Не так, как обычно в фильмах или в играх это происходит, порталы. Там, где ты проходишь через него, и только потом ты оказываешься в другом месте. Ого, свечение еще какое-то. Ну-ка, давай посмотрим, что это. Опа. Давай исследовать. Опа. Подожди, это... Ага, стоило подойти к свечению, и оно заклубилось вокруг нас. Это отражение статуи в земле, во льду точнее. Статуя подо льдом. А, ты и статуи не видишь, то есть. Только отражение... А, слушай, мне кажется, если Ревелию сделать, эта статуя сверху появится. Это же все-таки отражение во льду. Ну-ка. Ёпта, да, реально статуя. А, только отражение не на месте. Почему-то они смотрят в разные стороны. А, ну от света. Отражение повернулось вслед со светом, точно. Ну-ка, давай-ка нам Люмос сюда. Погнали. А, получается, если ты слишком медленно идешь, можно... Не выучить заклинание. Что произойдет тогда, интересно? Вы изучили световые чары Люмос, которые автоматически добавлены в ваш комплект заклинаний. Заклинание Люмос освещает кончик вашей волшебной палочки и помогает исследовать темные места. Понял. Ну-ка. R2 и треугольник, чтобы использовать Люмос. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. Ну-ка. Что будет? Блин, она зашевелилась. Что сейчас? Она на нас не нападет, надеюсь? Ух. Засветилось все вокруг. Еще статуя. И еще статуя. Вы что? Три? Охренеть, как их много. У, черт. Реально нападают. А откуда мы про Тайга знаем? А, ну он же с нами заранее учился. Ух. Мощный мужик. О, как он их размотал. Ой, хорош.
А нам что с ними делать? Мы ж только это базовое заклинание знаем. И что делать? Вот, защищаться, по крайней мере, хотя бы. А, мы еще и о столбенее знаем. Ты шо? А, нет, это не я был. Ты шо, статуя тупая? Пока рядом с нами этот профессор, нам все нормально. Нам море по колено. Че еще? Опа. А подожди, в смысле? Профессор? Ты где, Блэд? Вот, блин. А, свечение какое-то от шагов. Ага, оно ведет нас в какую-то сторону. Надеюсь, там статуи не будет. Огоньки магии меня куда-то ведут. Опа, еще свечение. Надеюсь, здесь статуи не будет. Ага, давай посмотрим. Так, подожди, Люмос. Опять отражение. Только их теперь два. А подожди, ревели сначала? Да. Блин, их теперь три. Ой, блин, теперь посередине надо между ними, видимо, встать. Так. Куда? Куда-то сюда. Капец, придется в одиночку с ними махаться? Ой, блин. Да, придется сражаться. Ну что ж, мужики. А, ладно. Надо было дождаться, пока они все станут, что ли. Да. А вот и битва началась. А, оно дает остолбенение после того, как ты отражаешь кого-то протегу, понял. Неплохо. Удерживать треугольник, чтобы во время применения протега, чтобы контратаковать и оглушить врага заклинанием остолбенения. Да, вот это и есть. Оглушенные враги получают дополнительный урон, обозначенный золотыми цифрами. Понял. А еще. И, упс. Сзади еще. Ушо. Ушо, твари. Ага, оглушенных сначала надо сбивать. А, но оглушать того, нет, не того, чью атаку ты отразил, а туда, куда ты смотришь, понял? Блин, они продолжают спавниться. Ты шо? Блин, вы зажали меня к стенке. Ты шо, бомжара? Блин, что еще? Что вообще за статуи? Из чего они сделаны, блин? Заколдованные статуи, мать их. Еще будет? Вот это все. Блин. А профессор так и не появился. Так, куда нам? О, туда, окей. Ну, побежали. Опа. Ого. Это вот этот символ, только огромный. Интересно, здесь что? О, врата. Нормально. А куда проходить-то через эти врата? Какая-то комната. Так, ладно, давай зайдем побыстрее, пока на нас опять кто-то не напал. Что это за место, интересно? Хм. А это что? Слушай, на омут памяти похоже. Только что это над ним летает, правда? Какая-то чаша. Это в ней чьи-то воспоминания? Видимо, да. Опа, вот и профессор. Что это за место? Мне бы знать, профессор, мне бы знать. Ага. Это не просто чаша, это омут памяти, да. Это все-таки омут памяти. В нем можно видеть воспоминания. Ну-ка, давай посмотрим.
Что в этой чаше? Что-то жидкое. Видимо, воспоминания реально. Да, слушай, реально воспоминания. А ну-ка, глянем. Ну-ка, давай. Блин, нырнуть в эту штуку. Блин, как, прям как в фильмах. Ага. А, это что-то ясновидец, слушай. В хате, в которой мы были. Капец, он одним движением палочки столько вещей создает. Еще и лысый какой-то. Чарльз Руквуд, портал хорошо спрятан, даже слишком хорошо, что если путем мы который создали, будет невозможно пройти. Невозможно, если это будет для тех, кто не видит следы древней магии, которые вижу я. А, так мы видим следы древней магии, вот оно что. Мы веряем тому, кто ступит на этот путь, могущественные тайны. Даже этих знаний пошли... Многие пошли бы на все ради этих знаний. Да, Чарльз. Если мы правы, ведьма или волшебник, которые пройдут эти испытания, тем самым докажут, что достойны этих знаний и ответственности, которые оно возлагает. Мы сделали все, что могли. Ага, воспоминания достал и в эту чашу засунул. Значит, эти мужики здесь... Да, свечение. Это следы древней магии. Точнее, следы древней магии. Магии, существования которой Мириам так была уверена, что... Но не сумела... Мириам, а возможно и Джордж погибли, желая отыскать знания, столетиями остававшиеся тайной. И, видимо, мы ключ к этим знаниям. Да. Гоблин? А, слушай, Ран Рока, он сейчас что здесь делает? А, этот тварь-охранник тут доложил, вот крыса. Ранрок, ты что здесь делаешь? Похоже, моя репутация опережает меня. Я уже начал думать, что никто никогда не посетит хранилище Рекхэма. Рекхэм. А что ты тут забыл? Спокойней, просто отдай мне то, что ты здесь нашел, и забудем былое. Нет уж, спасибо. Сэр, у них был ключ от сейфа. А, какой-то наивный, походу, гоблин. Подумай хорошенько, прежде чем что ты скажешь. Я лишь хотел сказать, что порядок доступа к сейфу номер 12 обозначен четко. Сори, я вынужден настаивать. Я вправе допустить в сейф лишь того, у кого есть ключ, а у вас его... Ох. Даже палочка не нужна. Ой-ой-ой-ой. Бедный банкир. Терпеть не могу предателей. Блин, бедолага. Ты от меня ничего не получишь. Ну ладно, быть может, твой юный спутник окажется сговорчивей. Нет, спасибо. Опа. Ух. Ни хрена себе, скотина мощная. Что происходит? Забурлил чаша, забурлила чаша. О, ты ёпты. Это огромная статуя. С гигантским мечом. Опа. У Сандалива. Ой-ой-ой, хорош. Давай, статуя, ломай их. Опа, еще один портал. Блин. Походу статуи не уложить этих гоблинов. Давай, ух. У, блин. Походу этому залу капец. Давай, забегай. Хорошо. Блин. Телепортнулись. Только куда мы телепортнулись, интересно?
Да, сэр, я в порядке. Впервые сталкиваюсь с настолько могущественным гоблином. Моя магия на него даже не подействовала. Да, это было заметно. Просто рукой отразил. Быть не может. Ну-ка. Похоже, те, кто оставил омут памяти, создал этот медальон и такой же хитрый способ до них добраться. Хотели, чтобы кто-то с вашими способностями оказался в этом месте. А что это за место? В смысле, церемония распределения. Нам еще до Хогвартса добраться нужно. Или в смысле, это лес рядом с Хогвартсом? Капец, это да, реально, это лес рядом с Хогвартсом. И нас туда телепортнуло. Капец, у них все продумано. Бляха-муха, как же все тут кинематографично. Блин, как же это круто выглядит. Правда, странно, что все выглядит так же, как и в фильмах. Хотя действие происходит за 100 лет до событий фильма. Но как бы то ни было. Блин. Как же круто. Да. Не, выглядит просто визуально, игра великолепна. На PlayStation 5 особенно. Так, что там происходит? Ага, церемонию распределения мы еще не пропустили. Я немного в этом понимаю, но кажется, это будет лучше. Будет более уместно, точнее. А теперь нужно как можно быстрее заняться этим медальоном, но сперва навестить министерство, сообщить им о Ранроке и то, что произошло с этим толстым мужиком. А пока прошу никому не рассказывать об этом. Конечно, сэр. Спасибо. Ну что, готовы к церемонии распределения? Погнали, старик, погнали. Блин, первокурсники церемонию проходят. И нам, как пятикурснику, тоже придется. Ну чё, можно нам зайти? Чё за усатый хмырь? Неужто этот усач... Финиас Найджелос Блэк. Мужайтесь, вам предстоит знакомство с директором. А, он реально директор. Ну-ка, ну-ка. Все-таки снизошли до нашего общества. Церемония отбора уже завершилась. У нас возникли затруднения, сэр. Затруднения. Похоже, ситуация с гоблинами намного. Довольно, гоблины. Слухи меня не интересуют, Фиг. Не испытывайте остатки моего терпения. Если у вас есть некоторые шансы пройти распределение. Блин, какой же... Даже голос у него стрёмный. Ну, не стрёмный, как это, высокомерный, прям самовлюблённостью пропитанный. Ну что ж, здорово, ребятки. Профессор Уизли, оказывается, мы распределили еще не всех. Да, есть еще я. Добро пожаловать, как раз вовремя. Присаживайтесь. Спасибо, спасибо. Опа. Распределяющая шляпа. Блин, такая же помятая, как и в фильмах про Гарри Поттера. Ну-ка, куда ты нас распределишь? Надо же. Ты постарше остальных, не так ли? Да, есть такое. У тебя есть свои предпочтения и предубеждения, некоторые ожидания. Скорее бы начать учиться, скорее бы исследовать замок. Дух приключений впрямь способствует открытиям, но не забывайте, что преподаватели могут многому вас научить. Любопытно. Я что-то чувствую в тебе, некоторую черту характера. Какую же? А, можно самому выбрать, в какой ты попадешь в этот?
Отвага, любознательность, верность, амбиции. Любознательность. Желание учиться, обожаю интересные загадки. У меня кажется, пытливый ум. Ума тебе не занимать. Ты не теряешь ясности мышления там, где другие заходят в тупик. И любознательность имеется, к тому же ты быстро учишься. Возможно, твое место в Коктевране. Ну, может и так, давай посмотрим. Ага. Студенты Коктеврана известны творческим подходом, смекалкой и находчивостью. Ну, это про меня, давай подтвердим выбор факультета. Твое место в Коктевране. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Как все захлопали. Ух ты, и мантию цвет мою поменяли. Шикарно, шикарно. Мне идет синий цвет. Шо ж все такие довольны? Неужто никто не хотел, чтобы я к ним на факультет пришел? Ага, еще кое-что. Поскольку прошлой весной во время финального матча по квиддичу произошел нечаянный случай, в этом году все соревнования отменяются. И это вы решили по... Блин, капец повод, чтобы отменить квиддич? Да уж. Ученики обязаны прежде всего думать об учёбе, так что перед завтрашними занятиями у вас наверняка еще масса дел. Это намек был, ребята, валите. Блин, какой же неприятный мужик. А вот она, походу, нормальная. Эффектное появление. Давайте познакомиться. Я профессор Уизли. Будьте любезны проводить наше неожиданное пополнение в его комнату. Конечно, сэр. Так вот, как я сказал, собиралась сказать, я профессор Уизли. Рада знакомству. Приятно познакомиться, профессор. Моя почетная обязанность как заместителя директора проводить вашу гостиную. Нам сюда. Ну что ж, погнали, погнали. И куда мы? Начинать обучение сразу с пятого курса крайне необычно. Вам предстоит многому научиться. Впрочем, уверена, вас это не пугает. Не пугает, профессор. А вот и вход в гостиную Коктеврана. Чтобы войти, нужно отгадать загадку. Ну-ка, боюсь, я вам тут не помощница. С загадками у меня всегда было неважно. Ну-ка. Ну-ка, что там? Кто прожил больше, призрак или полтергейст? Полтергейст же не жил, по-моему, под сторонним существом нельзя сказать, что оно жило, да. А, ну по сути, да, они оба не прожили, они же уже мертвые. Умно, умно. А теперь советую вам как раз как следует выспаться. Завтра у вас очень важный день. Утром я приду, чтобы проводить вас на вас первый урок. Спасибо, профессор. Надеюсь, первая ночь в Хогвартсе пройдет спокойно. Приятных снов. Спасибо, профессор. Спокойной ночи. Блин, как же это красиво. Блин. Как же шикарно все выглядит. А вот и спальня Коктеврана. Похоже, все уже ушли. Надо поспешить в гостиную. Но этим мы уже займемся в следующей серии, а на сегодня, я думаю, мы закончили. Всем спасибо большое за просмотр, я надеюсь, эта серия вам понравилась. Если это так, не забудьте поставить лайк, написать комментарий, если вам есть что сказать, и поделиться этим видео с друзьями. Это очень поможет каналу в развитии. Также не забывайте подписываться на канал и нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить выход новых видео, ибо прохождение God of War и это прохождение будут продолжаться. Я надеюсь... Вы будете ждать новых серий. И спасибо вам большое за просмотр. Увидимся в следующей серии. И пока.